Итак, вот сегодня мы будем промывать охлаждающую систему. То есть это радиатор, блок двигателя. Как понять то, что система у нас грязная. То есть стоят вот такие фильтра на шланге печки, там, допустим, газового редуктора, на сбросы. То есть туда, куда у нас идет постоянно приток жидкости. Допустим, что касается моей системы, у меня система не работает на сброс, то есть у меня в расширителе вода не двигается. То есть мы сюда ставить просто бесполезно. Ставить на печку, либо на газовый редуктор. Все, других вариантов в данной системе нету. Но этого я делать не буду, потому что тут и так ясно понятно, что жидкость просто коричневая. Почему так произошло? Машина очень долгое время простояла до такой степени, что у нее рассохлись патрубки. Патрубки заменил. Конечно, этого не снимал, даже не думал. Все на ближайшее время, то есть залил обычную воду. Не замучился, не запарился, потому что много системы, где подтекало, все устранил. Нигде течи нету. Пришло время того, чтобы ее промыть. Промывать буду просто лимонной кислотой. Как я уже сказал, в расширительный бачок мне ее засыпать просто бесполезно. Сливать ее всю сейчас тоже не хочу. Заливается у меня двумя типами. То есть у меня в блок двигателя, который патрубок есть, то есть я его откручиваю, заливаю отдельно в блок. И в радиатор я заливаю уже через расширитель, потому что у меня вот она трубка идет на низ радиатора. И верхняя трубка идет на верх радиатора. Расширительного бачка. Все. То есть я просто возьму и засыплю вот сюда лимонной кислоты. Ну тут без ясного понятно, что жидкость попа. Патрубки мягенькие. Все окей здесь. То есть просто беру и блок двигателя засыпаю лимон. Тут все. То есть пропорция 10 грамм на литр. Где-то примерно так. То есть пачка у меня 80 грамм. В системе порядка 8-9 литров. Все, я закручиваю обратно. Патрубок затянул. Здесь у меня стоит дополнительная помпа на печку. И я тоже подключу. Это у меня зимний вариант. Здесь никто сильно ничего не придумывал. Цена подцепляла. Просто на плюс. Провод давно потерянный. Пробку обязательно закрою. На плюс я подцепил. Все, сейчас запустил двигатель. Потом подключил. Думал, что-то с ней. Не понял. Здорово. Получилось, пока откручивал патрубок. Один шланг с газового до выгнутый, подачи топлива просто слетел. И произошло тут. Вот так вот, короче, произошло.
дополнительных хомутах, у меня просто так стоит. Дополнительная помпа качает. Она идет на печку. Все, двигатель работает окей. Вот так вот сам себя взял и резко наказал. Все, сейчас двигатель прогревается до 90. Вся жидкость с лимонной кислотой пойдет у нас в радиатор. Все промоет. Выйду на улицу и солью это все. Машинка на улице. Всю воду слил. Для всех, кто не знает, сливной у нас находится внизу радиатора. Тут либо шланг, как у меня, тут, который идет расширитель, либо просто кран. То есть, допустим, если кран, то есть, да, это тосол, что приходится, то есть мы просто там вырезаем тетрапак, ну, удобно устройство, чтобы, допустим, да, его повешать куда-нибудь. И снизу канистры для слива. У меня намного проще, то есть я просто снимаю шланг с расширителя и опускаю его в канистру сразу, и все. Так как у меня вода, то есть я точно так же вылью просто на землю, и все. Заправил лимонной кислотой, все промыл, гадости вылил очень много. То есть вода была коричневая, она стала еще жестче, там с какими-то хлопьями, еще с чем-то. Не особо разглядел, ну не ладно. Сейчас буду второй раз прогреть до 90 и буду заливать тосол. Так, получается, я опять же снял этот патрубок. Ставим вырезанную полторашку. Вот как раз размер. И 10 кило тосола.